Зал ожидания элитного бизнес-форума располагался на верхнем этаже стеклянного небоскреба, откуда открывался вид на город, похожий на живую карту денег и амбиций. Пол был выстлан мягким ковром, приглушающим шаги, в воздухе витал аромат дорогого кофе и легких духов. Здесь собрались люди, привыкшие к власти, владельцы корпораций, наследники состояний, инвесторы, для которых миллионы давно перестали быть целью, лишь инструментом. Разговоры велись негромко, но в каждом слове чувствовалась конкуренция, скрытая оценка, желание показать свое превосходство. Карим появился в зале без спешки, как человек, который точно знает, его ждут. Он был миллионером во втором поколении, но вел себя так, словно лично завоевал каждую цифру в своем банковском счете. Высокий, ухоженный, в идеально сидящем костюме, он обладал особым даром заставлять людей чувствовать себя меньше рядом с ним. Карим любил демонстрировать не только богатство, но и уровень знания языков, культур, редких фактов. Особенно он гордился своим арабским языком, который, по его мнению, сразу отделял избранных от остальных. Он окинул зал привычным взглядом, быстрым, цепким, почти хищным. Большинство присутствующих он знал, партнеры, конкуренты, потенциальные союзники. И вдруг его внимание зацепилось за фигуру у окна. Мужчина стоял чуть в стороне от основной группы, словно не стремился быть замеченным. На нем была простая светлая рубашка без логотипов, аккуратные, но явно не новые туфли, в руках потертый кожаный портфель. Он смотрел на город не с жадностью, а с каким-то спокойным вниманием, будто видел не деньги, а жизни людей за стеклом. Карим прищурился. Такие люди раздражали его больше всего. Они не вписывались в систему быстрых выводов, не бедные, не богатые, не старающиеся понравиться. Кто он вообще такой, мелькнула мысль. В списке гостей имя ему ничего не сказала. Возможно, чей-то помощник, переводчик, консультант. Карим почувствовал знакомое желание проверить, поставить на место, напомнить, кто здесь главный. Он сделал шаг, затем еще один, направляясь к мужчине у окна. По пути Карим нарочно повысил голос, бросая пару фраз знакомым, чтобы привлечь внимание. Люди обернулись. Он чувствовал на себе взгляды и наслаждался этим. Остановившись в паре метров от незнакомца, Карим чуть склонил голову, изображая вежливость, но в его глазах уже читалась насмешка. «Извините», — сказал он с показным дружелюбием, — «вы ведь понимаете арабский». Вопрос был задан на общем языке, но интонация выдавала ловушку. Мужчина у окна повернулся медленно, без резких движений. Его лицо было спокойным, даже немного усталым, но в глазах светился ум, не показной, а тихий, глубокий. Он не ответил сразу, лишь кивнул, словно приглашая продолжить. Карим улыбнулся шире. Вот он, момент. Он перешел на арабский, причем не на простой разговорный, а на сложный, литературный вариант с редкими оборотами, которыми обычно щеголяли на закрытых приемах или академических дискуссиях. Вопрос был намеренно закрученным, почти издевательским, о природе власти, чести и том, кто достоин вести за собой других. Это был не просто вопрос, а демонстрация. Я выше. Я знаю больше. В зале повисло внимание. Несколько человек переглянулись, кто-то сдержанно усмехнулся. Для них все выглядело как безобидная сцена. Самоуверенный миллионер развлекается, а очередной маленький человек сейчас смутится, опустит глаза, возможно, неловко улыбнется. Карим был уверен именно в таком исходе. Он ждал растерянности, паузы, оправданий. Внутри его даже охватило приятное возбуждение, чувство охотника, загоняющего добычу. Для Карима подобные моменты были способом самоутверждения. Он убеждал себя, что так проверяет людей на прочность, но на самом деле ему просто нравилось ощущение власти над чужим смущением. Мужчина у окна молчал, секунды тянулись. Карим уже почти наслаждался паузой, готовясь к победной усмешке. Он не знал, что именно в этот момент сцена начала разворачиваться совсем не так, как он ожидал. Молчание затянулось ровно настолько, чтобы в зале стало неуютно. Кто-то неловко кашлянул, кто-то отвел взгляд, словно заранее стыдясь того, что сейчас произойдет. Карим уже собирался повторить вопрос, чуть громче, с еще большим нажимом, как мужчина у окна наконец заговорил. Он ответил на том же арабском, чистом, глубоком, таком точном, что первые слова прозвучали почти как музыка.
Это был не показной язык богатых салонов и не книжный стиль ради эффектности. Его речь была живой, выверенной, наполненной оттенками смысла, которые слышит только тот, кто не просто учил язык, а жил в нем. Он не торопился, делал паузы, выбирая формулировки так, будто разговаривал не с Каримом, а с самим понятием власти. Он начал с вопроса о чести, но развернул его иначе, не как привилегию сильных, а как ответственность перед слабыми. Он говорил о власти не как о праве приказывать, а как о способности не унижать. Он привел древнюю пословицу, известную лишь в узких кругах, и тут же связал ее с современной реальностью, так тонко, что несколько человек в зале непроизвольно выпрямились, словно ученики, услышавшие неожиданно глубокий ответ. Карим почувствовал, как в груди что-то неприятно сжалось. Он не сразу понял, что именно пошло не так, но интонация незнакомца резала слух. В ней не было ни оправданий, ни желания понравиться. Это был голос человека, который не доказывает, он просто знает. И чем дальше звучал ответ, тем яснее становилось, это не случайный гость и не маленький человек. Вокруг наступила почти полная тишина. Разговоры стихли, даже официанты, проходя мимо с подносами, замедляли шаг. Мужчина продолжал говорить, и каждый его аргумент словно аккуратно, без грубости, но неумолимо разбирал саму суть вопроса Карима. Он не унижал, не нападал, он переворачивал саму игру, показывая, что попытка унизить другого языком говорит лишь о внутренней пустоте того, кто это делает. Когда он закончил, в зале повисла пауза, уже совсем другая, плотная, тяжелая. Никто не аплодировал, но несколько человек медленно кивнули. Один пожилой инвестор, известный своей жесткостью, тихо выдохнул и пробормотал «сильно». Карим стоял, будто его поставили под холодный душ. Его улыбка застыла, а мысли лихорадочно метались. Он понимал арабский достаточно хорошо, чтобы осознать, его не просто ответили. Его превзошли, и сделали это публично, спокойно, без тени высокомерия. Это било по самолюбию куда сильнее, чем открытые оскорбления. Интересный ответ, выдавил Карим уже на общем языке, стараясь сохранить лицо, вы, должно быть, долго изучали культуру. Мужчина слегка улыбнулся, впервые за все время. Улыбка была теплой, но в ней не было триумфа. «Я в ней вырос», — ответил он, а потом много лет пытался понять другие культуры, чтобы не делать выводов слишком быстро. Эта фраза ударила еще сильнее. Карим почувствовал, как на него смотрят. Взгляды были разными, удивленные, уважительные, сочувственные. Но ни один, прежний, восхищенный. В этот момент он впервые за долгое время ощутил себя не хозяином ситуации. «Позвольте узнать ваше имя», — спросил кто-то из присутствующих, нарушив тишину. «Амир», — спокойно сказал мужчина, — «Амир Аль-Хаким». Имя прозвучало просто, но для нескольких человек в зале оно оказалось как щелчок выключателя. Один из организаторов форума побледнел и резко выпрямился. Другой мужчина, сидевший до этого в углу и почти не привлекавший внимания, вдруг встал. «Подождите», — произнес он осторожно, — «Аль-Хаким». «Тот самый». Амир кивнул, словно речь шла о чем-то незначительном. Фонд Аль-Хаким Глобал, продолжил тот мужчина уже громче, проекты в образовании, инфраструктуре, переговорах на Ближнем Востоке, вы же. Он не договорил, но этого было достаточно. В зале прокатилась волна шепота. Имя, которое для Карима ничего не значило минуту назад, внезапно стало символом другого уровня, не показного богатства, а влияния, признанного даже теми, кто презирал публичность. Карим почувствовал, как лицо начинает гореть. Он вспомнил, как легко решил проверить незнакомца, как был уверен в своем превосходстве. Теперь каждая секунда той самоуверенности возвращалась к нему болезненным эхом. Он понял, что перед ним человек, которого уважают не за счет денег или языка, а за глубину и поступки. Амир посмотрел на Карима внимательно, без злости. В его взгляде было скорее сожаление, чем осуждение. «Ваш вопрос был хорош», — сказал он мягко, — «но иногда важно не только знать, на каком языке говорить. Важно понимать, зачем ты говоришь». Эти слова повисли в воздухе, словно окончательный приговор самодовольству. Карим не нашел, что ответить. Впервые за долгое время ему нечего было добавить. Он лишь кивнул, ощущая, как его привычный образ того, кого боятся и уважают, рассыпается на глазах.
И в этот момент он еще не знал, что эта встреча не закончится простым публичным унижением. Для Карима все только начиналось. После того, как имя Амира прозвучало вслух и волна шепота прокатилась по залу, мероприятие фактически перестало быть тем, чем задумывалось. Люди уже не слушали модератора, не следили за программой. Все взгляды то и дело возвращались к двум мужчинам, одному, привыкшему доминировать, и другому, который сделал это невозможным без единого грубого слова. Карим сел, но не расслабился. Его спина была напряжена, пальцы сжимали край стола так сильно, что побелели костяшки. Он чувствовал себя разоблаченным, хотя формально никто его не обвинял. Самое страшное было в другом, его увидели настоящим. Не могущественным, не неприкасаемым, а обычным человеком с чрезмерным эго и привычкой проверять других на прочность. Амир же вел себя так, будто ничего особенного не произошло. Он слушал следующие выступления, иногда делал пометки, кивал, задавал редкие вопросы, всегда по делу, всегда уважительно. Это контрастировало с внутренним хаосом Карима еще сильнее. Чем спокойнее был Амир, тем громче внутри Карима звучал собственный провал. Перерыв объявили раньше, чем планировалось. Люди тут же окружили Амира, кто-то хотел пожать руку, кто-то задать вопрос, кто-то просто быть замеченным рядом. Карим наблюдал со стороны, ощущая странную смесь зависти и стыда. Он понял, что всегда покупал внимание, а этот человек его заслуживал. Через несколько минут Амир сам подошел к Кариму. Не как победитель, не как судья, как человек, которому важно закрыть разговор правильно. «Если я вас задел», — спокойно сказал он, — «это не было моей целью». Карим усмехнулся, но в улыбке не было прежней уверенности. «Вы не задели», — ответил он после паузы, — «вы показали. Это хуже». Амир слегка наклонил голову, принимая ответ. «Иногда это полезно», — сказал он, — «даже если неприятно». Карим посмотрел на него внимательно, словно впервые по-настоящему. Перед ним стоял человек, который мог бы унизить его окончательно, но не сделал этого. И именно это ломало сильнее всего. «Вы знали, что я хотел вас унизить?» — вдруг спросил Карим. «Да», — без колебаний ответил Амир, это было слышно в интонации, а не в словах. И все равно ответили спокойно. Потому что язык — это зеркало. Он всегда возвращает то, что в него вкладывают. Карим медленно кивнул, внутри что-то сдвинулось, болезненно, но необратимо. Он вспомнил десятки ситуаций, когда пользовался статусом, акцентом, деньгами, чтобы поставить другого ниже. Тогда это казалось силой, сейчас – признаком слабости. «Знаете», – сказал он тихо, – «меня действительно боятся». «Я знаю», – ответил Амир, – «но страх – это не уважение. Это просто ожидание удара». Эти слова застряли у Карима в горле. Он хотел возразить, но понял, что не сможет сделать это честно. Вместо этого он впервые за много лет задал вопрос не для демонстрации, а чтобы понять. «А вас? Вас боятся?» Амир улыбнулся чуть заметно. «Иногда», — сказал он, — «но чаще меня слушают. И это гораздо полезнее». Они помолчали. В этой тишине не было напряжения, только странное ощущение переломного момента. Карим понял, что стоит на развилке, либо закрыться, списать все на случайность и сохранить привычный образ, либо признать, что сегодня он проиграл и выиграл шанс стать другим. «Если бы я захотел научиться говорить иначе», — произнес он осторожно, — «вы бы согласились помочь». Амир посмотрел на него долго, оценивающе. Затем кивнул, при одном условии. «Каком? Что вы будете слушать не только меня, а тех, кого раньше не слышали вовсе». Карим выдохнул. Это условие пугало сильнее любых финансовых рисков. Но именно поэтому он понял, оно верное. «Договорились», — сказал он. Форум закончился через несколько часов, но для Карима день только начинался. Он уехал не в привычный ресторан с охраной, а просто гулял по вечернему городу, прокручивая в голове каждую фразу. Впервые за долгое время он не чувствовал себя выше других. И, странным образом, это не делало его меньше. Через месяц Карим отменил несколько контрактов, которые раньше считал нормальной практикой. Через 3 сменил часть окружения. Через полгода его имя перестали произносить шепотом со страхом, но начали обсуждать с осторожным уважением. Он больше не проверял людей языком, он проверял себя поступками. А Амир однажды получил от него короткое сообщение. «Сегодня я промолчал там, где раньше унизил бы».
Оказалось, это сложнее, но правильно. Амир улыбнулся, читая его, и убрал телефон. Он знал, не каждый, кто остается без слов, остается без изменений. Но если человек действительно услышал тишину, она может изменить больше, чем 1000 громких речей.